Добрый день! Сегодня специалистами компании «Партия тепла» завершен монтаж очередного отопительного устройства. В данном случае это комплекс отопительных приборов. Здесь использована кирпичная топочная камера с духовым шкафом и варочной поверхностью. Тепловой щит от этой камеры реализован в виде лежанки. То есть здесь он не вертикальный, а горизонтальный. Таким образом, на ней можно отдохнуть, можно что-то сушить, как угодно. В смежном пункте расположен кассетный камин. То есть это металлическая топка, под которой сделана система разводки воздуха по помещению. И в частности, это воздуховоды, которые выходят на первый этаж, и воздуховоды, не знаю, видно или нет, которые проходят в одну комнату на втором этаже и в комнату, которая над камином. Эти воздуховоды, соответственно, регулируются задвижками, то есть можно попеременно включать как на второй этаж, в каждую отдельную комнату, так и на первый. Для того, чтобы это увидеть, нужно обойти. Ребята, думаю, помогут. Вот таким образом это выглядит. Здесь стальная топка с боковым открыванием дверцы. И вот задвижки воздуховодных каналов. Один канал в дальнюю комнату, один канал в комнату над камином. Зачем сделаны задвижки? Горячий воздух, в силу естественных законов физики, всегда движется вверх. Поэтому, если оставить верхние каналы без задвижек, то на первый этаж тепло практически не пойдет, оно все будет уходить через верхнюю магистраль. Поэтому путем закрывания вот этих задвижек мы отсекаем верхние магистрали на начальных участках, и весь теплый воздух идет через воздуховоды первого этажа. Сейчас мы при растопке, конечно же, все откроем для того, чтобы выгорели все технические краски, смазки, чтобы ушел весь запах, и дальше уже камин можно будет эксплуатировать полноценно. Дом в стадии строительства, и это наиболее правильный этап, когда нужно устанавливать камин. Приезжали мы сюда год назад, еще прошлым летом. За это время был подготовлен фундамент, была возведена кровля, и уже когда подошел самый оптимальный этап проведения работ по монтажу отопительного устройства, приехали мы и, собственно, все это завершили. Сейчас будем запускать. Пробку я предварительно уже пробил, потому что сейчас, чтобы долго не ждать, там пока дрова разгорятся, возьмем картон и немножко протопим. У нас остались коробки от печного литья. И, конечно, вот таким топить нежелательно. Лучше использовать сухие дрова листных пород древесины. Для одного раза это уже будет не страшно. Регулировка в данной топке очень простая. Одна задвижка всего. Дадим немножко больше воздуха, чтобы он разгорелся. Вообще эти топки с кодовым горением предполагают, что происходить это горение будет сверху вниз. В данном случае особо с этим заморачиваться не нужно.
Ну вот, собственно, он разгорелся. Сейчас интенсивность горения максимальная. То есть максимальная подача воздуха в камеру сгорания. Если мы перекроем задвижку, то интенсивность горения сразу же заметно снизится. То есть это может быть вплоть до затухания. Соответственно, открываем задвижку, и огонь вновь разгорается с новой силой. Это сделано для того, чтобы топливо сгорало дольше, то есть топка работала более экономично. И не приходилось постоянно, как в паровоз, туда подбрасывать. При правильной эксплуатации камина, при подбрасывании дров в топку, мы приоткрываем дверцу, чтобы немножко выровнялось давление в топочной камере, и потом плавно ее распахиваем. Таким образом, гарантированно не будет никаких выбросов дымовых газов в помещении. То есть все они будут уходить в дымоход. Если дергать дверцу топки резко, то за счет разреженности воздуха в зоне топочного портала могут возникать выбросы, которые потом в виде копоти проявятся. Ну, камин мы уже посмотрели, что прекрасно работает. Теперь вернемся к варочной поверхности. В отличие от камина, у которого только заслонка на подачу воздуха в топочную камеру, у кирпичной топки вместе с тепловым щитом есть шиберная заслонка, которая перекрывается после того, как все угли уже прогорели. То есть зачем это нужно? Эта заслонка ставится на выходе дымовых газов уже вертикальную дымоудаляющую магистраль. Таким образом она позволяет сохранить все тепло, которое саккумулировал кирпичный массив, вдоль которого движутся дымовые газы по замедляющим траекториям. Собственно, это и есть основной принцип аккумулирующей печи. Продемонстрирую, работает. Задвижка у нас открыта. Регулировка горения в топочной камере кирпичной печки у нас регулируется поддуванием дверцы. Здесь есть такая регулировка. Ну, сейчас мы просто откроем, чтобы быстрее она разгорелась у нас. Сделаем некое подобие дров из этого картона. Уже вечер, уже почти 10 часов, но лето, на улице светло. Сейчас как жара немножко спала. За счет того, что камин уже прогрел дымоудаляющую магистраль, нам уже здесь эту пробку нет необходимости особой пробивать. Она уже заработала. Сейчас мы прикроем дверцу. Ну, надеюсь, слышно, как загудел. Загудела печь. То есть значит, что дымовые газы нашли для себя траекторию движения, по которой они двигаются. То есть здесь то же самое. При подбрасывании дров в топку мы приоткрываем дверцу немного и потом только ее распахиваем. И тогда гарантированно никакого дыма в помещении не пойдет. Но основным, наверное, плюсом данного комплекса является тот факт, что здесь один дымоход. То есть он объединен где-то вот в этой точке, на этом уровне. И площадь сечения основной дымоудаляющей магистрали равна суммарной площади сечения
обеих топочных камер. Вот. Ну, в данном случае это диаметр 280 мм. Пришлось, конечно, здесь повозиться немножко с лепечкой, повыбирать там узор и так далее. Ну, вот, то, что получилось, мне, конечно, очень нравится. Заказчик тоже, полагаю, будет доволен. Сейчас будем его сдавать. Немаловажный факт. Часто сталкивался с тем, что в лежанках, лежанка представляет собой конструкцию, в которой длинные каналы, по которым движутся дымовые газы, то есть они длинные. Если ставить сюда стандартные ревизионные люки маленькие, там 13 на 13 сантиметров, как правило, то через них крайне неудобно выбирать остатки продуктов сгорания. Поэтому здесь использованы также поддувальные дверцы, на них зафиксированы вот эти жалюзи, поэтому она используется просто как ревизионный люк. Открываем и вычищаем. Везде удобно добраться, нету таких мест, которые нельзя прочистить. То есть обычно, ну, в старых, как правило, печках, или когда мастер не очень опытный, в печках остаются узлы, которые просто нельзя вычистить. Ну, до них невозможно добраться физически. И через какое-то количество лет, когда накапливаются там продукты сгорания, печка просто перестает работать. Это, конечно, большая сложность найти этот узел, каким-то образом вычистить, возможно, поставить стационарный ревизионный люк. Ну вот здесь мы все это предусмотрели, то есть будет очень удобно и комфортно все это делать. Соответственно, варочная поверхность позволит, вот она уже, кстати, теплая, вот все. Я уже долго руку не продержу, это мы там полкартонки сожгли. Позволит готовить еду, соответственно, то же самое позволит делать и духовой шкаф. Ну, собственно, наверное, на этом все. Будем делать дальше, будем рассказывать дальше. И обращайтесь в компанию «Партия тепла». Спасибо за внимание.